Андрей Павлович на протяжении уже последних 20-25 лет э, помогает и он, ни в коем случае не должно, что он содержится центр, Он помогает. Э, и вот, вот эта такая меценатская помощь, э, да, сейчас она вылилась в том, что мы действительно обратились к Андрею Павловичу, иначе бы просто наши бы атлеты в это очень трудное время для нашей страны не выехали и не попали бы на чемпионат Европы. Поэтому в лице Андрея Павловича мы благодарим коллектив Ятрани, который находит возможность помогать спорту. В данный момент он помогает традиционному карате. Э, вас є, чемпионы, є призеры, є, э... Дійсно, з великої букви спортсменів, тому що це не простий спорт, це спорт, який поєднує і силу, і фізичну загартованість, і філософію життя. Тому ми бажаємо всім, і я особисто бажаю, щоб ви продовжували і скріплювали свої досягнення.